Привет! Добро пожаловать в Успадзи. В этом видео ты узнаешь все тонкости того, что делает тебя хорошим членом команды и ценным сотрудником компании Успадзи. Когда ты это сняла? Я знаю, о чем ты думаешь. Не хочу строить карьеру в закусочной. Я хочу стать комиксистом, а потом создать свой собственный веб-комикс, вдохновленный мангой. И мечты — это классно. Но ты также должен помнить, что они совершенно несбыточны, так что перестань стараться. Перед тем, как перейти к делу, сначала о главном. Ты улыбаешься? Нет. Почему нет? Стой! Стой, погоди, никто же не видит, да? Настало время переоценки персонала.